Всем привет, с вами Айдер, и сегодня я буду вам рассказывать о нашем шарике. Вот. Да, именно о шарике. Не о ком-то другом, а именно о шарике. Шарик обычно любит лежать, вот так вот. Да, это его привычка. Еще он очень часто лает на наших соседей. Ну вот прям очень часто. И еще, когда ты его зовешь, он радуется вроде бы и хрипит. Наверное, у него в горле что-то застряло. Поэтому, наверное, он так делает. Наверное, кость проглотил. Ну, и мы так думаем. Даже не слазит. Он не хочет вставать. Только когда я его позову, он, может быть, пойдет ко мне. Арик. Не идет. На. О, пошел. Идет. Привет. Опять так лег. Я же говорю, что он любит так лежать. Ну что, наверное, у него просто пузо чешется. Почешем. Видимо, ему нравится. Да, ему точно нравится. Да, сейчас очень сильный ветер, поэтому ничего, наверное, не слышно. Ой, какой сильный ветер. Да. Да уж. Ветер прям очень сильный. Сейчас, наверное, дождь пойдет. Да уж. Вроде бы вот нормальная. Вот. Светлая погода. Вон даже солнышко светит. А вот здесь плохо. Так вроде бы посмотрел на другую сторону и уже хорошая. Магия, блин. Ужасная. Хорошая. Как будто дом отделяет две эти погоды. Наш дом. Вот, например, хорошая. Вот дом идет, и там плохая. А шарик еще любит спать. Он только что спал, но я произнес его кличку, и он проснулся. Да, он любит спать. Именно в этой позе. Но он никогда еще здесь не спал. Ему, видимо, понравилось здесь спать. На шланг лег, и ему, видимо, нравится. Да уж. И вот он спит. Нет. Да, спит. Или нет. Да нет, проснулся. Да. И вот. Опять мне нечего делать. Летние каникулы, нечего делать. Да. Очень скучно. Чем же нам заняться? О, в другую позу лег. Да, и он так тоже любит лежать. Да, он так тоже обожает лежать. Да? Он так часто засыпает. Еще он на меня прыгает и типа обнимает меня. Да уж. Ой, сейчас уже, видимо, сейчас дождик пойдет. Потому что такая серая погода, а вот та вот ясная. Как будто я разделяю две погоды. Хорошая и плохая. Хорошая, плохая. Да. А шарику наплевать. Он просто спит.
Типа спит. Вот теперь точно спит. Все спит. Ему так нравится спать. Все, уснул. Ладно, я не буду ему мешать. Да уж. Да уж. Наверное, сейчас все равно проснется и лаять будет. Да уж. Кстати, я в прошлом видео показывал вам свой арбалет. Да, но у меня полностью не получилось его сделать. Потому что не было деревянных прищепок. Ну вот, на этот раз я их нашел. Да, нашел, называется. Угу. Только я думал, что гвоздем прибивать можно деревянные прищепки. Просто если пришел, посмотрел, и там он гвоздем прибивал прищепки деревянные. Нормально вроде бы прибил. А тут прибил, и она треснула. Наверное, старая просто. И гвоздь был слишком большим. Да. Даже не знаю. Да, уж он спит. Ой, он никогда еще там не спал. Просто. Поэтому я волновался.